Сейчас мы вам представим творчество нашей израильской поэтессы Ренаты Мухи. Мы вам покажем ее гипопа-поэму. Так называется это замечательное произведение для бывших детей и будущих взрослых. Итак, Рената Муха, гипопа-поэма, но мы немножко расставим стульчики. Давайте с ним. В семье знакомого гипопотама есть гипопа-папа, есть гипопа-мама. И вот в чем вопрос, и достаточно тонкий. А где остальные гипопа-потомки? Спросить неудобно, звонить неприлично. И все это очень гипопатетично. И хоть не исчерпана данная тема, кончается гипопа-папа-поэма. Слоненок простужен и кашель, и насморк. Лекарства достали, компрессы готовы. Но где продается слонок хоботовый? По Борнео и Ямайке ходит слон в трусах и майке. Ходит маминой панами. Только это между нами. Мы с мамой в Африке живем, а в джунглях жизни шутка. Там страшно ночью, страшно днем, а в промежутках жутко. Жил в квартире таракан, в щели у порога. Никого он не кусал, никого он не трогал, не царапал никого, не щипал, не жалил. И домашние его очень уважали. Так бы прожил таракан жизнь со всеми в мире. Только люди завелись у него в квартире. Люди не могут завести у него. Я с ними делила и радость, и горе. Зачем же такое писать на заборе? А если для них я действительно зая, я больше не буду, пусть сами и лают. Бывают в жизни чудеса. Ужа ужалила оса, ужалила его в живот. Ужу ужасно больно. Вот. А доктор Ёж сказал ужу: я ничего не нахожу. Все же думается мне, вам лучше ползать на спине. Пока живот не заживет. Вот. Вчера крокодил улыбнулся так злобно, что мне за него до сих пор неудобно. Один осьминог подошел к осьминогу и в знак уважения пожал ему ногу. На поляне два орла пили пепси из горла. Все утро в зеркало яйцо глядит и думает уныло: так где кончается лицо и начинается затылок? Сказала утром роще чаще: ты одеваешься кричаще. Ну что ж, сказала чаще роще, придет зима, оденусь проще. Я вас очень прошу, написал мне чудак и поставил в конце вопросительный знак. Стояла плохая погода, на улице было сыро. Шел человек по городу, и я бутерброд без сыра. Стояла плохая погода, на небе луна погасла. Шел человек по городу, и я бутерброд без масла. Стояла плохая погода, сердито хмурилось небо. Шел человек по городу, и я бутерброд без хлеба.
и поздно вставать. Живет на свете колоса вареная, сама собой неудовлетворенная. А под мостом течет река, но только без воды пока. Белая лошадь с белым хвостом и черная лошадь с черным хвостом вдвоем по поляне гуляли в тумане, и свежее сено нашли под кустом. И-о! Белая лошадь с белым хвостом сено доел, сообщила о том, что сено как сено, хотя, несомненно, сено не может сравниться с овцом. И-о! Черная лошадь с черным хвостом, с ней согласившись, добавив при том, что сахар не хуже и слаще к тому же, но реже, чем сено, лежит под кустом. Никого не селят, кроме тех, кто... Никого не селят, кроме тех, кто...